Сегодня за чашечкой фруктового чая в Хевене мы пообщаемся со знаменитым в Азербайджане и за его пределами стилистом и визажистом Анаром Агакишеевым. Он обещал нам рассказать про свой творческий путь, а это значит, что беседа обещает быть очень интересной. Пройдемте. Добро пожаловать, Анар. Мне очень приятно, что вы согласились на интервью со мной, участие в моей программе. Сегодня мы пообщаемся достаточно откровенно с вами, чтобы узнать побольше о вас. Спасибо, что пригласили. А есть люди, которые не соглашаются сниматься, разве? Конечно, знаете, сколько, очень много. Ну, значит, у них корона царапает потолок. Скорее, На пустом месте. скорее всего, или боятся откровенно рассказать о себе. Ну, вы знаете, как бы каждый человек дает прессе и ведущим то, что он считает нужным, чтобы все это осветить. А если есть некоторые двери, которые закрыты, и никогда их никто не сможет открыть. Согласна. Поэтому, мне кажется, это зависит уже от человека. Спасибо, что пригласили. Давайте начнем с самого моего любимого и первого вопроса. Готовы ли вы ответить на все мои вопросы? Ну, постараюсь ответить на все. Если меня какой-то вопрос не устроит, и я посчитаю нужным на него не ответить, я на него не отвечу, потому что я, грубо говоря, в этой сфере уже 20 лет, и за 20 лет я ни разу не пиарился ни своей машиной, ни где живу, ни личной жизнью. Как бы у меня нет такого. Я всегда вперед давал свое творчество, и как бы сейчас буду продолжать в том же духе. Дай бог. Начнем с самого начала. В какой семье вы выросли? Кем были ваши родители? Каким вы были ребенком? Так скажу, я вырос в обычной семье. У меня мама работала на цеху, швейный цех. Сначала она работала заведующей одного отдела и так далее, поднималась выше. Родился я в Грузии, в городе Руставе. В принципе, детство все мое там прошло. Родители, как бы, грубо говоря, после определенного периода разошлись. В принципе, по-моему, я это первый раз говорю. Дальше не буду Эксклюзив. говорить, да. Только заголовок такой делать не надо. У Анара родители развелись. Мне сегодня-завтра уже как бы на пенсию идти. Сейчас я об этом заговорил. В принципе, семья у меня как бы среднестатистически нормальная советская семья была. Сказать, что как бы были дни, когда и как у всех, там за хлебом, за талонами стояли. Были дни, когда, грубо говоря, у нас в советское время был водитель, там Газырь Мидорд, это было актуально. Ну, я был тогда ребенком. Очень длинный период я жил с дедушкой, с бабушкой. Грубо говоря, мама переехала в Баку, и я фактически с 6 лет, как пошел в первый класс, до 7 класса, даже до 9, по-моему, жил с бабушкой, с дедушкой. Потом переехал к маме сюда. А как вы пришли к выбору своей профессии? Почему выбор остановился именно на сфере красоты? Я не знаю абсолютно. Как бы у меня никогда в мыслях этого не было. После определенного периода, в 5-6 классе я учился, у меня вот это был период, когда вот я вот лежал в больнице и так далее. Я буквально с детства хорошо рисую, но был период, когда вот... Сейчас я об этом очень легко говорю, но я восстанавливался в течение года. У меня уже была почти школа на дому, тяжелое сотрясение мозга было. И у меня оставалось очень много большого времени, количество, как бы, педагоги приходили,
уходили сразу, и вот фактически, я думаю, мне нельзя было играть с детьми, потому что малейшее там, как бы кто-то толкнет, я упаду, это очень сложные осложнения были бы. И вот тогда я начал рисовать. Почему-то вот мне захотелось рисовать, грубо говоря, на человеческой коже. Как бы это грубо не звучало, я не какой-то маньяк там, чтобы отдирать кожу и так далее, но просто вот, я рисовал на листике бумаги одно лицо, и потом переделываю его на другое, на другое, на другое, на другое. И в конце вот у меня, вот, я думал, что как это будет вообще? Тогда, в принципе, такого понятия визажист, стилист не было. Это были как бы ну, середина 90-х. Тогда были парикмахерские, бигуди, и все, в принципе, как бы такого вот макияжа не было. Тушь, они слюнявили обратно, и все, Фатума положила и пошла. Поэтому как-то вот, я не знаю, вот это у меня вот так возродилось. Ну, думаю, решу, попробую. Потом мы переехали сюда. Мне было очень сложно. Я не могу понять детей нынешних и родителей, которые из страны в страну переезжают, потому что, как бы мы ни говорили, что по миру, вроде, грубо говоря, соседняя страна, буквально там 500-600 километров, но образовательная программа совершенно другая. Совершенно. Я не хочу кого-то обидеть, не хочу там что-то сделать, но скажу правду. Ту образовательную программу, которую я там получал, плюс я там учился сначала на русском, потом на грузинском, потом сюда, когда перешел, там еще один класс на азербайджанском, потому что в семье стали проблемы, что типа у тебя с азербайджанским языком сложно и так далее, ты азербайджанец, ну, в общем, у меня каша была, но там я плавно, как бы, я знаю в совершенстве и грузинский, и русский, и когда как бы с русского сектора на азербайджанский переходил, я понимал, ну, программа-то одно и то же. Здесь совершенно другое. Я скатился буквально с четверок, врать не буду. Отличником я никогда не был. Никогда. Может, в 3 классе была какая-то пятерка. Мне ставили пятерки только из-за того, что я был слегка правильным в школе. Я всегда одевал белое и так далее. В начальных классах нет. В начальных классах я как бы полно было. Я мог бы во время урока тоже булку достать и кушать, и учительница на меня так смотрит, что ты делаешь. А потом я был правильным, и с учителями у меня были хорошие отношения, поэтому как бы они мою четверку дотягивали до пятерки. Но потом так случилось, вот это вот все üst-üste geldi. Там случилось вот, год паузы моей учебы, я там слегка отстал. Естественно, учителя понимали все это на экзаменах где-то. Вот с четверки я где-то скатился на тройку, опять между четверкой колеблился, и вдруг так случилось в 97 году. Скончался мой дедушка, и мне пришлось переехать сюда, потому что бабушка сказала, что он подросток. В Грузии тогда были тяжелые времена. Не побоюсь сказать, что вот волна... Знаете, какая волна? Когда многие подростки попали под влияние наркотических, грубо говоря, препаратов. Я не побоюсь это сказать, это факт. И фактически моя бабушка сказала, что маме, что он у тебя единственный сын, я не смогу как бы проглядеть, я взрослая, я только потеряла своего мужа. И мне пришлось переехать сюда. Мне было сложно, естественно. Здесь, во-первых, с мамой. Мама для меня была как старшая сестра на расстоянии, как бы. Ту любовь от мамы я получил от бабушки. Я до сих пор ей «она» говорю, да. Не «няня», «она», как бы вот так. И как-то вот все вот так вмиг все сложилось. Я решил пойти по этому профилю, который у меня был года 3-4 назад. Как бы вот, визажист. Тогда вот
было актуально. Сергей Зверев, вот прям он гремел и так далее и тому подобное. Прям вот Король Гламура, Долорес Академия, вот все это вот журналы тогда выходили. Все звезды, Кул и так далее. Вот эта волна была, я выписывал, мама мне не отказывала ни в чем, как бы лишь бы мне было хорошо. 9 класс горе пополам я закончил. Естественно, тоже не побоюсь, это было тогда. Скажу прямо, там у нас такого не было, как бы в моей школе, чтобы педагог просил у меня взятку или как бы подбивал меня на то, что чтобы я сделал какой-то подарок. Нет, наоборот, они старались, как бы я и многие другие мои одноклассники, у которых там родители по заграницам работали и так далее, это такое время было, я не стесняюсь, и как бы как некоторые не буду говорить, что типа вот там пеленка была от Гуччи, Луи Виттон и так далее. Нет, это нормальное явление. И наоборот, нам классные руководители помогали, там какие-то карандаши, хоть и мы не нуждались, но они старались какое-то. Здесь я пришел в школу, и мне учительница, может, она умерла, Аллах рахмат эйлесин, не знаю, может, она посмотрит, может, ее дети посмотрят, или не знаю, но так не делается. Учительница по алгебре или по геометрии мне говорит, что так, будет, ты должен подтянуться, тебе нужен репетитор, а репетитор это я, один урок $20. Я так смотрю, я не могу, ну, фактически она меня ставит перед условием. Или ты учишься, она не дает мне выбор. Может быть, я, например, такой человек, я хочу остаться на 2-й год. Может быть, я хочу еще раз остаться на 2-й год и об стенку удариться и выучиться потом сам. Нет, вот birinci rüpten keseceğim, в общем, и так далее, и там потом. Вот это вот началось, вот эта канитель, я в шокированном состоянии. Там нет. Там 8 марта, День учителя, какие-то даже не букеты покупали, там сорвали у соседа какую-то сирень и пошли вот в кулек, в газету обвернули, и учительница там радостная, с раскрытыми глазами, естественно, там, у кого родители за границей жили, там мама там могла позволить какой-то там парфюм или что-то в год раз. И то учительница 17 раз краснела, зеленела, потом брала. Как бы здесь этого не было, здесь все конкретно вот. Поэтому я говорю, что я как будто попал в мегаполис. Все вот так быстро, хоп-хоп-хоп, давай. Если нет, все, значит, переводим тебя в другую школу. В общем, окей. Переводим, перевели меня в другую школу. 2-й эксклюзив я дам, от которого я пострадал очень сильно. В общем, я якобы буду как заочно приходить, в конце они мне дадут аттестат. Я дома решил, я иду к основному моменту. С мамой поговорил, что мама, я не буду врачом, как ты хочешь. Потому что я не доучился, я не до конца понял. А вот халтурщиком, врачом быть, это не по мне. И вообще я по жизни не люблю недоконченную работу. Если я работу не знаю, если я не уверен в итоге, я не возьмусь. Хоть убей миллион мне, да, я не возьмусь. Мама в истерике, нет, так не будет, а что? В общем, оттуда перемешала все родственники, что вот, что за профессию ты выбрал себе. Что мама, ну, она и есть, и была подруга, тетя Галла, отсюда и привет. Она как-то ее переубедила, и меня, грубо говоря, поставили, возвращаюсь уже сюда, к Заиду. Есть такой известный парикмахер, Баядаров Заид. В общем, горе пополам, там не было кадров для учеников. Я сказал, что без проблем, буду убирать, но пойду. И все, я пошел к нему, обучился какой-то определенный период, поехал, потом постажировался в России, буквально начало 2000 был или 2001, могу ошибиться. Я приехал, была такая организация, Азербайджанская ассоциация моды. Тогда это было круто, я не знаю сейчас как. И они провели первый конкурс «Стилист года».
Я там занял второе место, но заслуживал первое. Тоже эксклюзив открываю. У меня нету обиды ни к организаторам, ни к победившему первому месту, абсолютно. Там сидели представители с французского посольства, только, я не знаю, там консул был или кто-то, в общем, работники посольства судили, это было все честно и так далее, но просто там очень красиво как бы все так случилось. Разница между первым и вторым местом была буквально там в 3-4 балла. Как бы они ни меня не обидели, и ни как бы первое место не обидели. Ну, там потом мне уже хорошие люди шепнули, что тебе 16 лет, ты еще в начале пути, типа, будет хорошо, если ты займешь второе место, но заслуженное твое первое место, потому что вот 200, например, 18 было мои, 220 было ее, мне было все равно, абсолютно не обидно. Для меня это было что-то, первый конкурс в Азербайджане, вообще первый стилист года. Я занимаю на нем второе место. Это для меня вот прям звезда загорелась, она не тухла, там газета «Эхо», «Зеркало», и все писали, в общем, 16-летний мальчик и так далее, и тому подобное. Пошло-поехало. На следующий год я занял, опять же, там же уже первое место. И вот так пошло-поехало. Потом я поехал в Италию стажироваться, там тоже есть школа для стилистов и так далее. Но для этого мне нужен был аттестат. Переходим на главное, кульминацию. Аттестат, который как бы, ну, тогда это возможно было. Сейчас, слава богу, нынешнее государство все это приструнило, таких вещей нету. Аттестат, за который я заплатил тогда, я маме сказал, потому что настиг такой период, закончились 90-е, начались 2000-е. Мама сказала, что вот у меня есть $300. Хочешь стать врачом, что хочешь делать? Я сказал, дай мне эти деньги, я сам что решу. Я, грубо говоря, на $100 взял свой учебный аттестат, на $50 купил себе телефон мобильный, чтобы с мамой был контакт, такой вот какой-то телефон большой, бандура был. И, кстати, мой первый номер до сих пор у меня. Я не менял, да. И на оставшиеся уже начал копить и так далее, вот, идти к своей цели. Еду я в Италию, мне нужно, чтобы получить визу, чтобы оттуда получить пригласительное, мне нужен аттестат мой, я иду уже как бы зрелый человек, это был 2004 или 2005, я уже не помню, с аттестатом отправляю, в общем, они мне оттуда говорят, что, эй, ты что, во-первых, начнем с того, что в аттестате одни тройки. Одни, да, как Купили бы, аттестат, да, еще ну, с тройками. хотя бы могли бы написать там физкультуру 4. Хотя бы, да, как бы я его купил не за дешево. И плюс, как бы, я не до такой степени, да, как бы, факт перед глазами. Тертьяр, хорошо. Бурда тоже проехали. Они мне отправляют обратно копию, что, типа, мы не можем так воспринять. У вас цифры написаны черной ручкой, имя, фамилия синей ручкой, а там еще что-то, в общем, другое. А это не оказывается, все должно быть синей ручкой написано. У меня без сознания, давление упало, паника, что я буду делать. А там определенное количество лимит. Как бы, либо ты в этот год поступаешь, либо ты до свидания. Поезд уехал. Генже пакета Катар гетти. Я бегом, нотариус, оттуда бегом этого зауча нашел, что ты сделал мне, дай мне справку. Он дал справку, я бегу, перевожу эту справку на итальянском, что это не липа и так далее, и тому подобное. Все пронесло, и все вот так вот пошло. Я подхватил нужный момент, нужное время и дал в жертву свои 20 лет. У меня за эти 20 лет, открыто скажу, не сложилось ни личная жизнь, ни семья, ничего. Как бы я посвятил своей карьере, и я не жалею об этом.
Вы до этого сказали, что одним из ваших учителей был Захид. Но я также знаю, что и Руха была вашим учителем. Я вам сейчас так скажу. Руха работала визажистом. Я сначала пошел на волосы. Визаж я стал после учиться и обучаться. Просто не буду скрывать. Во-первых, она поколение моего педагога, она подруга моего педагога. И плюс я к ней и отношусь как к педагогу. И она, естественно, как бы, вот врать не смогу сказать, что вот она стояла, прям мне объясняла. Нет, я что-то смотрел, и я потом стал уже визажистом, буквально через 5 лет, грубо говоря. Поэтому я, во-первых, я ее очень сильно люблю. У нее вышла на продажу косметика. Я просто как бы в восторге от этой косметики, что наконец-то Made in Азербайджан косметика вышла, и дай бог выйдет на мировой уровень. После Рухи, естественно, моя тоже, дай бог, выйдет. Поэтому я к ней с уважением отношусь. И для меня честь то, что она считается тоже моим педагогом. Я, в отличие от вот начинающее вот это поколение, которые невидимые прозрачные короны носят, которые царапают потолок и которые забывают взрослое поколение, забывают вообще, не хотят видеть, сравнивают себя, например, с людьми, с какими-то, и не хотят видеть их заслуги, что с кем я себя сравниваю, у него заслуг там чуть ли не 60 дипломов, не сертификата. Человек там популярен на весь мир, а я здесь себя ставлю на его планку, это смешно. Бомда кечти. И вот так вот потом вот после вот этого всего Италию я поехал, приехал, все сделал. Пошли там разные бизнес-форумы, разные мировые чемпионаты и так далее. И там как бы откуда что смог в свою копилку положил. Там и третье, и четвертое. У меня нету как бы вот таких, как вам сказать, принципов. Я не из категории людей, которые стараются свои недостатки спрятать и так далее. Я не ангел. Я у себя дома совсем другой человек. На улице я человек, какой должен быть человек. Порядочный, где-то кому-то там помог, где-то кому-то на дороге уступил и так далее. А есть люди, которые хотят чересчур правильным показаться. И они, когда свои ошибки исправляют или что-то даже не знают, они пытаются это сделать, баттыхчан батыллар. Я не из такой категории. Я элементарный вам пример приведу. Журналист Феликс Вишневский, когда мой друг позвонил мне и сказал, что «Ой, ты знаешь, там года 13, про тебя там написал Daily Mail или Washington Post». Я врать не буду, я не из категории, которая как бы проверяет все это. Я говорю, а что это? У него пауза там 30 секунд. И он говорит, ты что, издеваешься? Я говорю, что Феликс, я не знаю, меня баша салт моим деле, да что это, зачем, как? Это какая-то новая Инстаграм-прошивка и так далее, как бы. Он говорит, ты больной, что ли, говорит? Это вот такой крутой сайт. Он только писал, грубо говоря, про наших победителей Евровидения, он пишет только про политику, а вот здесь про тебя и так далее. Он говорит, это, знаете, это говорит, круче даже, чем народный артист Азербайджана, да, как бы вот так. Его слова цитирую, чтобы на меня не обозлились, а то некоторые не могут хэзмелеbilmeler на русском как? Нет, хэзм. Переварить. Некоторые это не могут переварить, я их имена не буду называть, но до меня все доходит, как бы, поэтому я такой человек. Я прямой, открытый, в определенных рамках. То, что я не знаю, я говорю, что не знаю, и мне не, как бы, у меня нету этого, что üzüştüğüm ifademe göre muncuğum düşmeyecek. Не знаю, и что? Зато я в своей сфере ас. Зато, например, я в какой-то другой, это просто ас, как бы, ну что, покажите мне человека, который все осознает. А возвращаясь к Рухе, ходило очень много слухов, что вы негативно о ней отзывались как о своем педагоге. Было ли это? Нет, ли вы... это не про меня, вы перепутали. Эта история связана не со мной. Есть еще один тоже талантливый визажист, Анар Малик. Он работает вот здесь через стенку.
эта история не со мной, потому что если бы я бы, логично скажу, я бы одни отзывался, Руха такая, что ее не купишь ни за какие деньги, ни за чего. У нее такой строгий характер. Она если что, все. Мы с ней общаемся, и она на меня в Инстаграме подписана. Я на нее. Эта история не со мной связана. Это история, как я слышал. Опять-таки могу соврать с другим. Анар Малики с другим связан, но опять-таки я не присутствовал. Я не знаю, но какой-то определенный слух был, прошелся. Ну, Ваш тезка, наверное, да. поэтому так и он получилось. тоже визажист, он тоже талантливый визажист, как бы. Как я слышал, это связано с ним, но не со мной точно. Опять-таки могу ошибиться. Вот вы подметили, что у Рухи тяжелый А характер. он ученик Рухи, кстати. Тоже. Да, он ученик, у нее именно стоял. Хочу дать ремарку, он именно стоял. Я не стоял, как бы я у Заида стоял, я со стороны подглядывал. Он как бы в длинный период стоял у Рухи. То есть у вас между вами и Рухой сейчас хорошие отношения, несмотря на ее тяжелый характер, как вы сказали, как учитель она была достаточно... Не учитель, а, наверное, Педагог. ваш педагог. Вот как педагог она к вам относилась? Как вы ее видите как педагога именно? Как человек можно... Она очень справедливый человек. В мое время, когда я в салоне учился, она всегда... Ну, я был ребенком, другая как бы, сфера, я попал вообще... Я немного был таким... И как бы некоторые старались меня где-то обидеть и так далее, но она всегда защищала, она была справедлива. И по сей день она справедливая, как бы не совру. Поэтому как бы... Может быть, когда-то какой-то случай был давным-давно, не могу припомнить. Если кто-то что-то там, что-то неправильно сказал, передал зад, но как бы вот глобального, чтобы мы с Рухой вот прям вот так, такого не было у нас. Может быть, давным-давно кто-то что-то неправильно передал, но опять-таки нет. Работа, которая прославила вас на весь мир, это обезображенное ожогами лицо. Как вы пришли к этому проекту, или это был чистый хайп? Да, работа с обожженным лицом Нярмин меня прославила на весь мир, но до этого меня прославила другая работа. Хечкин Канагирми. Как только открылся Инстаграм, 2013 год был, или 14, или 13, в Азербайджане он так актуально не был еще пока. Ну, в общем, вошло в моду снимать до-после. И все снимали молодые. И у меня чисто случайно так случилось, как бы уже не буду обширно разговаривать, во всех интервью говорил, вот я перемешал что-то не то, и у меня получился такой крем, который раскрыл морщины, и я снял взрослую женщину до-после. Плюс, не постесняюсь, я от скромности не умру, чувство вкуса в этой работе — это очень важный фактор. Очень важный фактор. Порой меня тоже иногда заносит, но из-за того, что у меня как бы корона не царапает потолок, я всегда у окружающих спрашиваю, у оператора, у помощницы, я говорю, что вот я сделал это, меня может занести. Как ты думаешь, может в челку в эту сторону, может вот эту? И вот статистику kütleden götürürüm, прислушиваясь к мнению. И как бы чувство вкуса мы сказали, я начал делать вот эти работы. Там морщины раскрывались, там цвет волос менялся, но все гармонировало. Цвет глаз, цвет губ, цвет кожи, цвет волос и так далее. И вот эти работы разлетелись. Мою работу первый раз выставила, вот этот путь я открыл, знаменитый по миру блогер, очень уважаю и очень люблю ее, талантливейшая просто и в маркетинге, и во всем, Huda Beauty. Первый, не только в Азербайджане, во всей Закавказье, вот как только она актуальна, у нее было тогда 10 миллионов подписчиков, а у меня там 90-100 тысяч, что-то вроде. Вот она выставила. Не побоюсь, это все факты есть. Никто не может сказать, что «Йох, мэни биринджи». Нет. И она начала, там пошла волна. Я делаю, через неделю она выставляет. Я делаю, через неделю она выставляет. Я делаю прям вот
прям вот волна за волной, волна. Даже в один день мне даже неудобно стало, как бы у нас траур 20 января, она выставила мою работу. Прям вот я не знал, что вот началось все оттуда. Потом начались какие-то письма приходить. Тогда я не так уж владел английским. И я вообще так невнимательно читаю мейлы, как бы это не мое. Прям сказать, первый cümle okuyoramsa, все, mənlik deyilsə, давай. И это все оставалось в спаме. У меня есть такая подруга, она и подруга нашего оператора, Gönül Seyidova. У нее хороший, прекрасный английский. Я говорю, что Кена, я тебя курбан, да, здесь каждый раз спам, а я человек, у меня в телефоне тоже. Сегодня только эксклюзивы. Очень много прошивок. Ага, да, Чересчур. Если где-то есть уведомление, меня это уже беспокоит. Это единицы не должно быть. Все должно быть чисто. Чисто. Я говорю, что уже бездим, да, как бы разберись, да. И она говорит, слушай, да это знаменитое издание, там какой-то The Sun, они хотят разрешения. Я говорю, ну дай. И вот так. Gönül мне помогла в один период, и она мой друг, всегда даргин доступ, как говорится. И вот, в принципе, пошло-поехало. Потом, грубо говоря, пошла стадия, когда я открыл себе салон. Но мне не хотелось это называть салон, потому что оттуда исходит чувство тренда и так далее. Плюс на тот период по Азербайджану, а сейчас уже за пределы, не побоюсь, смело скажу. И поэтому как-то салон, я назвал академию, потом уже все начали академию, тоже проехали как-то. Отсюда передаю ей огромный теплый привет. Это мой менеджер Фарханда, который сейчас живет в Германии. Она была обычной девочкой, которая моя была клиентка, как бы училась на медицинский. У нее как бы не было опыта вообще в сфере менеджмента и так далее. Просто у нее был хороший английский. Я один раз ей спросил, сказал, что Фарханда, у тебя английский как? Потому что с Gönül, окей, мы дружим, но у нас жизненный график и расписание разные были. Ее не часто можно было поймать, не даст мне соврать. И она сказала, вот так как-то, я как-то типа сделал вид, что типа я лучше знаю, но хотя нет. Была не была. Я ей объяснил, что Фарханда нужно, ты понимаешь, да, что мы маленькая страна, есть такие огромные страны, есть как бы в этих странах живут прям вот огромные визажисты, власти и так далее в этой сфере. Нужно цель перебороть. На каждый имейл отвечаешь с психологией англоязычных, где-то плавно, мягко, по-дружески, где-то с расстоянием и так далее. И все. Как бы со второго месяца Фарханда приступила и пошло-поехало. Она начала просто отвечать на мейлы, создавать какие-то контакты, как бы нам начали как бы капать в нашу копилку деньги за какие-то просмотры на каких-то сайтах, не YouTube, помимо Ютуба, как бы за границей. Я говорю, Фарханда, как это? Вот так. Они предлагают вот так. Они сказали 70/30. Я сказал, нет, 60/40. 60 ваши, 40 наши и так далее. И вот так. Она грандиозная девочка. Я по сей день по ней скучаю. Она ей помогает. Но она была медик. И у нее тоже была своя цель. Она мне сказала, мы проработали 2 или 3 года. И вот так, в принципе, потом она, как бы к нам поступило предложение из зарубежных компаний, чтобы выпустить косметику. Это вот приехали на завод, на фабрику и так далее, самолеты, вот этот вот весь. Потом разные проекты, мастер-класс в Бразилии с очень большой аудиторией. Всем этим занималась она. Потом уже опять как бы собралась определенная команда, и мы поехали в Бразилию. Компания, с которой мы сотрудничали, они сказали, что делайте, например, определенные проекты. Вот вы начали young, old, типа сделайте что-нибудь другое, креативное. Я сказал, Фархан, давай
сделаем опыт по поводу кожи с шрамами, с сыпью. Ожоги у меня в мысли не приходило. С какими-то поверхностями. Я вот так глубоко не знал. Вот я вам сейчас расскажу историю, вы не поверите, да, просто как бы, вот я вам реально говорю. Я даже сейчас, когда рассказываю, мне самому кажется, что это был сон. В один прекрасный день, в общем, мы начали делать опять молодая кожа, взрослая кожа. И Фархан ко мне приходит и говорит, что вот модель, фотографию. Я так загорелся, вау, да, справлюсь, давай, хочу, вот прям вот такое. Она назначает время, приходит девочка по имени Нармин. Я ее тоже отсюда привет передаю, люблю очень сильно. Она приходит, скованная вот так руки обожженные, все, и она не разговаривает, и разговаривает, не смотрит мне в глаза. Естественно, я как не составшийся медик, у меня нет такого чувства вот, чего-то. Я дотронулся до ее рук, обнял и сказал, что расслабься, не переживай абсолютно, это жизнь, все в порядке. Но лицо невероятно в таком состоянии, не хочу как бы просто кого-то обидеть. В общем, бедная она просидела 5 часов, пока я думал, что я буду мазать туда. Потому что там помимо рубцов, там на одной стороне лица у нее вот гладкое, как стекло, как мрамор, как чересчур гладкое. На такой гладкой коже тональ не стоит. Причем температура тела, например, наша 36 с чем-то, это как бы это же тепло же. И это же тональный он тает, и он соскальзывает. Думаю, окей. А у нее было письмо такое, что вот как я там написал внизу под постом, так и написала она мне. Успех заключается в искренности. Там ничего было не придумано, там не было за кадром сказано, что здесь заплачь, там улыбнись. Абсолютно. Как бы для всех говорю, успех в искренности, будь искренним. Она написала в письме, что в 11 лет я обгорела, я где-то как бы по детским фотографиям смотрю на свои черты лица, но никогда не делала макияж. Грубо говоря, в грубой форме я скажу, что я не помню свои черты лица и так далее. И тут у меня паника, окей, я сглупил, сказал, что приходи. Теперь ее ярымчих отправлять, что, ой, вы знаете, как турки говорят, ол, мамыш, не получилось у нас. Это невозможно. Я сказал, что нет. И Сабина, тоже мастер, Сабина Иманова, она тоже рядом. И другая Сабина, моя ассистентка. Мы остались до вечера, уже прошло 5 часов, все уходят. Что делать, как делать? Моя ассистентка Сабина и Иманова Сабина, они сказали, ты сможешь. Со стороны мне вот это вот, ты не переживай, ты сможешь. Я отсюда мажу, все стекает. Мажу, все стекает. Думаю, хорошо. Резко открыл такую мини-лабораторию свою, там покопался, все намазал, специальную базу, которая сделала шероховатой ее кожу и так далее. Но мы скрывали абсолютно. Она не видела себя в зеркале, она пришла со своей родственницей. Там была нереальная картина. Я человек, который никогда не плачу. Вот я вам честно скажу. Я плакал последний раз, когда у меня скончался дед, он мне был как отец. И пару раз, когда там не сложилось с личной жизнью, в подушку. Вот сказать, чтобы в публике, как бы мне сложно не было, я никогда свои слезы не покажу. Я пойду где-то в сторонке. Даже я заплакал в этот момент. Мы, значит, я рассказываю в подробностях, так будет, мне кажется, интересно. Мы ее, значит, у нас везде там зеркала укрыли. Ее родственница тоже не видела, чтобы как бы, и она, чтобы вдруг не посмотрела, сказали, закройте глаза, поставили на фон музыку, которая звучит там же, которая даже обрывается там. Вот режиссеры, операторы даже тоже могут посмотреть. Обрывается, потом заново ставят и так далее. Повели ее в комнату. Снималось это все на телефон, без никаких фотомонтажей, эффектов и так далее. И сказали, что открой глаза, и дали зеркало вот за телефон, и все. Это произошло, это искренность, это
вот этот вот порыв эмоций и так далее, эти мурашки по телу, она там обняла меня и так далее и тому подобное. Мы вернулись уже в комнату, ее родственница ее увидела, вообще у меня прям сердце, родственница вообще хуже, чем она рыдала. У меня сердце оборвалось, я тоже как бы стал плакать. Быстро Фарханда написала текст на 3 языках, естественно. Я очень уважаю русский язык, обожаю свой язык и международный английский как бы. И все, мы выставляем ролик за 10 минут, там свыше 1000 комментариев. И у меня тогда было очень мало подписчиков, тоже там, по-моему, 300 тысяч или 160 с чем-то тысяч. Там скрины есть, я посмотрю. Резко ролик смотрят за полчаса 1 миллион. Лайки, комментарии и так далее и тому подобное. И он рвется, я не могу понять. Тут и наши, тут и страна, с которой мы враждуем, тут и все Китай, Митай, все. Оттуда все мне звонят, пишут, что тебе Пэрис Хилтон написала комментарий. Помимо Пэрис Хилтон, там куча было с синими галочками. Людей, которых, я не знаю, это там и ведущие разные по миру, и все. Рвет. В 3 часа ночи уже посмотрело 3 миллиона. К утру это было 5 миллионов, и все. Пошло-поехало, там статистика рвала, просто металла. У меня даже есть скрин, где есть в Инстаграме вот эта часть, как называется? Explore. Вот, вот где все популярные. Да, популярные. У меня Explore. есть скрин, где все фотки там Нармин были. Ни одной другой фотки нет. Вот только Нармин. Вот спускаешься, Нармин. Раньше система алгоритма Инстаграма по-другому работала. Он Да. не так работал, что вот я куда ищу в поиск кого, того или иного человека, он попадает мне в популярный. Нет. Раньше он по-другому работал. И это был просто вау. Но вы понимали, что это произведет такой фурор или нет? Нет, я не осознавал абсолютно, я не понимал, я не знал, что эта история растянется на, грубо говоря, вот это было 3 февраля 2018 года. Сколько сейчас просмотров? Сейчас 6 миллионов. Ну вот я вам сейчас статистику покажу. Из-за того, что с учетом раньше такой статистики не было, здесь 296 тысяч лайков, 24 тысячи комментариев и 26 тысяч сохранений. Вау. Как бы на то время, Это было когда очень много. это что-то как бы, такого не было, как бы у меня количество моих подписчиков не было такого. Я не знал, что это растянется на такой длительный период. Месяц, 2, 3, полгода, год. Все про это и говорят. Мы летим в Бразилию, ее наизусть знают, наизусть. Дама, имя. Я был в шоке. У меня там была программа так сложена. Молодая модель, взрослая модель и в конце сюрприз, потому что заказчики в райдере указали, что мы хотим ее тоже. Мы полетели отсюда, и, значит, на сцену я ее вызываю. Там такая смешная картина, как бы. Я говорю, что давайте сейчас поаплодируем как бы нашего сюрприз-гостя, она нуждается в ваших аплодисментах и так далее. А синхронный перевод всем переводит. Смотрите, насколько у них теплая публика, насколько они красиво все любят. И вот прям вот шиширдиллер. Она выходит на сцену, они кричат «Линда, Линда, Линда». Я не могу понять. Я беру рацию своей помощницы и говорю: «Кёнюль, Фарханда, Линда, кто такая? Ее Нармин зовут. Зачем Линда?» Они в панике бежат, оказывается, у них на бразильском, на португальском. Да. Линда — это красивая. И вдруг она выходит, они все хором кричат: «Нармин, там, we love you, you're beautiful». Они понимают, что Линда мы не понимаем. Линда в моем понятии была в 90-м году певица. Все, Линды нету, как бы.
И они начинают кричать, они заходят в Google Translate, переводят на азербайджанский «Sen güzelsin», берут, выхватывают микрофон. Ситуация вышла из-под контроля. Раньше, как бы до этого все было, все сидят, грамотно там микрофон передают, как на конференциях, значит, берут микрофон, говорят, а здесь уже выхватывают «Sen çok güzelsin», «Biz sizi çok severiz». Я не могу понять, что творится. В принципе, вот так вот все пошло, поехало, и, грубо говоря, может быть, это моя заслуга, то, что на второй, на третий день мы ей ставили, конечно, волосы, я ей сказал, что ты не умывайся, я ей подарил тональный тогда, когда это все получилось. Она ночью написала мне такое письмо, от которого тоже я рыдал, и я ей сказал, что волосы через 2-3 дня занесешь. Я ей сделал фиксатор, походи, говорю так. Кстати, она не любит ходить в макияже, она переборола общество. Она раньше ходила и где-то чуть-чуть стеснялась, потому что на сегодняшний день это факт. Есть в нашем обществе люди, которые так как-то смотрят, как бы чересчур, но уже не осталось этого. Это было, на то время было. И она пришла, совсем другой человек, она говорит, что «Çok sağ olun», типа «Меня хамы artık başka gözle bakır». И всегда, когда я ей говорю, на сегодняшний день она работает в компании BP тоже, кстати, хотите вырежьте, хотите нет, для вас. У них есть какая-то вот программа, они берут в год и так далее. И я ей всегда говорю, что она мне уже как всегда говорит, ай, бача, макияж, гайс, красиво, у тебя тоже должна быть личная жизнь. Она не любит макияж, в общем, одним словом. И сейчас уже ее принимают так, как будто это нормальное явление. Она в Порт Баку ходит, там их офис, она научилась английскому. Она была девочка с района Шабран. Все, она там жила, здесь она жила у родственников, сейчас, дай бог, спасибо хорошим людям, которые помогли. Да, хоть и в ипотеку, но она осуществила свою голубую мечту, квартиру, как бы там чуть-чуть, я чуть кто, ну... Друзья факт, помогли, да, скажем. факт Да. она получила. Это была ее заветная мечта. Да, и после меня, в общем, после всего этого, многие ее приглашали и в Лондон врачи, и там жена футболиста пригласила ее, но в итоге ничего не сделали. В общем, многие ее приглашали и так далее. И она мне не раз, когда я по поводу этого говорил, что Нармин, давай, например, вот есть передача у Заура и так далее, там выйдем, по-моему, она очень гордая девочка. Она сказала, что нет, не хочу. Зачем кто-то должен из Богазынан Касеп мне помочь и так далее. У меня есть голубая мечта, я к ней пойду когда-то. Это квартира. Я не столько хочу внешний вид, я хочу жить одна, чтобы у меня был свой уголок и так далее, и тому подобное. Дай бог, спасибо как бы хорошим людям, которые в ипотеку ей сделали. Ну, когда-то она эту ипотеку закроет. Это уже ее выбор. Как бы, Но она еще его не закрыла? Нет. Она буквально в прошлом году в декабре купила квартиру, должна была, она очень порядочная. Там жили люди, она сказала, пусть они выйдут, потом я зайду, потом карантин, и пока я в тот день говорю, ты так и не зашла, он говорит, Ксмет, все будет хорошо. И не раз, когда я ей говорила, она говорит, не хочу, она уже свыклась, и она доказала обществу, что вот я такая, уважайте меня такой. Я не убиваю, я не стреляю, я никого не обижаю. Кому не нравится, проходите мимо. Но ваш успех был сногсшибательный. Вот вы только что во время рекламы сказали, что вы думали, что это был хайп. Нет, абсолютно. Это знают все близкие. Это никакого... Я слово хайп недавно узнал, что такое вообще. Это было... Поэтому вот все искреннее. И как бы до сих пор и эта тема актуальна. Прям вот не знаю почему. А новых людей в вашей жизни появилось много после знаменитости? Ведь многие хотят появилось, ушли. Я не конфликтный человек. Я плавно отхожу, а потом, как бы, если я вижу, что вот этот вот гаршамдаки инсан уже не понимает, что я плавно отошел, и он твердит свою правду, как упрямый, вот так, то тогда я уже чакирам говорю, что пойми, да, уже, айкиши.
Но вы отходили от них, потому что вы понимали, что они начинают пользоваться вами и вашей славой, или Нет, просто я не из таких глупых людей, которые позволяют собой пользоваться. Абсолютно нет. Этот успех по сегодняшний день не дает покоя некоторым очень знаменитым певицам, у которых стаж на сцене с моим возрастом. Как бы, грубо говоря, я еще даже не родился, например, или даже родился, мне было 2-3 года, эти певицы гримери не дает покой. Вот я вам реально говорю, мне иногда такие факты показывают. Я не верю слухам. Никогда. Я верю фактам. И в предыдущем, например, в теме рук я сказал, что я не верю слухам. Я слышал. Я должен или увидеть своими глазами, или услышать. Вот о gördüğüm фактlara, архаянларах, как бы, грубо говоря, опираясь на эти факты, я вам говорю, что эта певица, имя не назову, чересчур будет для нее, у нее есть и звание, у нее есть все, да, как бы она до сегодняшнего дня не может это перебороть, переварить. Вот это меня вдохновляет, вот это мне дает такую энергию. Спасибо ей отсюда. Просто потому что, знаете, как, во-первых, мы разного профиля. Она певица, я стилист. Две разные. Может быть, где-то когда-то она пыталась что-то сделать, но не получилось. А я при чем? А у меня получилось. Говоря о славе и знаменитости, и вот о той певице, о которой мы говорили, что у нее есть звание, вы для многих гордость Азербайджана. Как вы считаете, вашу знаменитость, ваш талант оценили ли по достоинству в вашей стране, где вы сейчас работаете? Так скажу, да, меня все любят, меня все уважают. В любое время, как бы, куда бы я ни зашел, тот же самый ЖЭК, банк, я очень простой человек, я никогда не посылаю водителя или что-то, я сам беру там все, сам пытаюсь, и в нотариус, да? Так скажем, зритель, граждане, как бы громко ни звучало, народ очень меня любит и очень ценит. Всегда без очереди, всегда там пропустят, здесь сделают. Старенькие дядьки мне говорят, на заправке мне говорят, что халал десяна и так далее. Как бы, люди, которые в этой сфере не разбираются. То, что касается оценить именно вот с той стороны, которую вы сказали, званием, дай бог, когда-то будет. Дай бог, может, и не будет. Я ничего не могу сказать, потому что я считаю, что как бы народ оценил, это достаточно. С другой стороны, если я приведу такой определенный пример, например, да, вот, если какой-то гример работает в театре, там, лет 10, 12, 15, 20, и гримирует актеров, а так он как бы, вот его работа, и она оценилась, и браво оценилась, и он заслуженный деятель искусства. Есть такие гримеры, как бы много их, а я в театре не работал 20 лет, я 20 лет, грубо говоря, в своей сфере делал эту индустрию так, и за последние 5 лет, если вы посмотрите мое интервью 5 лет назад, я всегда говорил, что я сделаю так, что и я целеустремлен, что вот именно в этой сфере, как диктует по миру моду, например, Франция и Италия, в этой сфере диктовать моду будет именно Азербайджан. И это так и есть. Азербайджан, и я, и в лице меня другие визажисты. Я не хочу никого работу растоптать. Есть визажисты тоже, которые едут по мастер-классам, делают. Хоть и у них публика там 20 человек, 40 человек там, в отеле, в конференц-зале, неважно, но они пытаются делать. Этот путь пробил я, и они делают. И многие через меня, как бы, видеографы уже
через мои страницы получают заказы из Иордании, из Дохи и так, из Дубая, как бы вот весь этот, они едут, снимают и так далее, и фактами могу доказать. Никто не сможет сказать, что «Йох, мен, не bileyim, 98 yılda gitmiştim». Нет, это после меня, после тега моей страницы. Они вышли, потому что по миру интересно, что я пользуюсь, как я пользуюсь и делаю. Да, как бы возвращаюсь к тому моменту, за последние 5 лет я сделал так, что Азербайджан в мире макияжа диктует тенденцию по миру. Ребята, как бы это для вас нереально не звучало, но это факт. Я и многие визажисты, мы делаем, например, в розовых тонах макияж. Хоп, я смотрю уже по загранице, там, элементарно, например, Дольче Габбана на показе спустя полгода уже в розовых тонах. Мы, например, блески и так далее. Все отсюда идет за последние 5 лет. Это факт, это реальность, невозможно это сказать. И даже есть визажист, который в России живет, она тоже повторяет то, что делаю я и многие мои, например, да, в Азербайджане. Поэтому когда-то оценят, оценят. Не оценят, без проблем, никак. Но вы бы хотели бы, насколько я знаю, за кадром мы говорили, что вы хотели бы, чтобы оценили ими в плане, что вам дали звание деятеля искусства. Да. Опять-таки говорю, это звание мне бы распутало бы мои руки за границей. Потому что у них, многие у нас, например, когда что-то случается, говорят, харicdə iş bilmirlər ya, məsəl üçün, əməkdar incəsənət xadimi Nəzzad, xaricdəki шоу-бизнес нюмайндəsi bilmir. Но за стенами того или иного зала, где собираются все старейшины этой сферы, там пишется Азербайджан, имя, фамилия, и пишется это слово. И там уже это дает вес, и там уже автоматически это идет то, что вот страна его оценила, так что он тяжеловес среди нас, так скажем. А в вашей сфере у вас есть авторитеты, за кем вы следите? Кому-то, может, в какое-то время вы подражали этому человеку? Сейчас скажу, это на данном этапе нет. Раньше это, например, Белоруха, Сергей Зверев, потом в определенный период это Huda Beauty, скрывать не буду. Мне очень нравится, как она вообще работает. Она не визажист, но она блогер. Но я с точки зрения визажиста смотрю, мне там некоторые вещи могут не нравиться, но некоторые нравятся. В принципе, потом это Джеффри Стар, его работы. А вот сейчас последние там 3 года и так далее, нет у меня таких определенных кумиров и так далее. Но вы продолжаете учиться новым техникам? Или вы считаете, что вы уже добились того успеха, и на этом можно остановиться, вы знаете все? Нет, конечно, продолжаю. Это просто нет такого понятия. Я там листаю, подписан на определенных визажистов, и та же самая косметика. Я вижу там, например, какой-то мистер Икс там, с Бангладеша, визажист. Красивая работа, интересно. Ага, увеличу, посмотрю, что там. Все, он сделал так. Я это делал по-другому. Сейчас я попробую, как он сделает, и посмотрю в итоге микс, синтез какой будет. Естественно, технику всегда нужно учиться. Постоянная работа Всегда. над собой. Всегда. И я думаю, что молодому поколению стоит этому поучиться. У молодого поколения такая корона, которая уже облака царапает. Честно говоря, не хочу им ничего советовать, пусть что хотят, то и делают, как хотят, то и делают. Я как по жизни был одинокий волк, и так и одинокий волк и иду свой путь. В свое время просочилась информация, по-моему, не раз мы слышали в СМИ, что вы хотели эмигрировать. Нет, это дезинформация. Эмигрировать в моем понятии — это не любить свою страну, убежать, сдаться и так далее. В моем понятии. Да. Может быть, в понятиях зрителей это другое. Нет, это дезинформация, я по-другому. У меня после того, как выйдет моя косметика на продажу, это не Баку Биляджари, чтобы ехать каждый раз. И учитывая, что я люблю свой комфорт,
А билет Баку-Париж бизнес-класс очень дорого стоит, и компания всегда все это оплачивает. Они иногда мне говорят, что приземлись, пожалуйста, хватит. И они пришли к такому выводу, посчитали бюджет и сказали, что ты покладистый, все хорошо, тебя можно со стороны контролировать, ты слушаешь и все-все, но вот материальное положение, переезд, зад, было бы хорошо, если был бы ты здесь после того, как твоя косметика выйдет по миру в продаже, по миру как бы она не будет продаваться как бы где-то там, ну, например, в каких-то таких маленьких странах, Узбекистан и так далее, она как бы и все расписано. Это идет Лондон, Нью-Йорк, Париж, Милан, и вот так. Как бы, ну, просто спасибо карантину, и спасибо еще там другим людям, которые чуть-чуть оттянули. Я не тороплюсь. Слава богу, вот, иншалла, Рухина вышла. Меня это удовлетворило, что у моего педагога первая вышла, у меня пусть вторая выйдет. Я как бы знаю свою очередь всегда. И они сказали, что нам будет удобнее, чтобы ты жил здесь, потому что у них понятие пиар как. Они могут мне ночью позвонить, что послезавтра ты летишь в Нью-Йорк красить, например, Беллу Хадид. Например. Да. И ты будешь там, вот как у вас сейчас аккуратно здесь лежит, в глаза не бросается Heaven чай, и у тебя на столе среди твоих косметики будет лежать, там, например, тоналка твоя, или тушь, или что-то определенное. Все, вот понятие рекламы. А не вот так, например. Bunu alın mütlak, bunu alın А ты mütlak. своеобразный такой пиар. Да, Ненавязчивый. да, да. И они сказали, что плюс мы будем делать так, что как бы и делали не раз, как бы я был на показах и в первых рядах сидел и так далее. Как бы ты нам нужен здесь. Квартира оплачивается, водитель оплачивается, еда оплачивается. Как бы, что мне еще нужно? Здесь у меня все обустроено. Сколько они прям, наша невеста говорит, что ой, а как я буду, моя свадьба? Застрял я здесь. Вот ваши свадьбы и наступили. Буду здесь. Это отложилось на 2 года. В прошлый раз это отложилось как бы на 7-9 месяцев, сейчас уже отложилось на 2 года. Почему? Как бы карантин, плюс там другие дела, мировая немного экономика и так далее. И плюс я решил здесь переехать с одной квартиры на другую квартиру, затеял ремонт и так далее. Сейчас у меня как бы это отложилось. У вас достаточно недешевый ценник на услуги, которые вы предоставляете. По городу он превышает в 10 раз, чем многие другие визажисты, которые предоставляют такие же услуги. Как вы можете это аргументировать? Услуги могут быть такие же, но результат не такой же. Плюс наши милые женщины, они всегда любят все новое, все дорогое. У меня, например, вот, услуги, которые предоставляют другие визажисты, вы можете посмотреть, как бы, не хочу никого обидеть, они одним спонжем красят почти всех, одними кисточками почти всех. У меня в запасе 40 наборов в запасе, это просто под рукой, а там на складе сколько еще, это там 40 наборов кистей, которыми мне удобно красить. Есть клиент, который говорит, что мне все равно, например, ассистентка 10 минут их специальным раствором обработает, и я продолжаю красить. Раствор убирает почти 80% микробов, которые могут перейти через кожу. А есть клиент, который говорит, у вас есть новые кисточки? Я говорю, да, пожалуйста, открываю шаг, там по 50-100 штук этих достаю. Спонж, то же самое. Каждому клиенту индивидуальный подход. Косметика, то же самое. Все наши девочки, модницы и взрослые женщины, и там поколение бальзаковского возраста, тоже все сейчас подписаны в Инстаграме, и все знают, что, как, почему. Это стоит все недешево. Плюс еще, учитывая то, что они мне многие посылают, поэтому сейчас цена такая. Если бы мне бы не посылали, цена была бы еще в 2 раза больше, потому что я за это плачу.
У меня есть под рукой ассистентки, у меня есть зарплатники, у меня есть все. Вот эту сумму, которую я беру, это все уходит на вот это. Клиент платит за свое здоровье, за свою гарантию чистоты, за качественный макияж, который в Азербайджане не найдет. И, в принципе, все. Как бы, и за сервис. Оттуда мне остается, ну, скажу так, да, манат 400. Но они, значит, вот я и хотела это спросить, они больше платят не за имя, а за качество, за гигиену, так называемую. Ну, То есть мы же... Ну, я так скажу, всемирно известный визажист может красить одним Нет, спонжиком. конечно. Мое, как бы, то, что я предоставляю, должно соответствовать мне. Совершенно. Логично же? Да. Как и каждый человек, естественно, отношения, любовь, семья это немаловажный фактор. Но мы знаем, что вы вроде бы не женаты. И вот нам было бы интересно, не хотелось бы ли вам иметь рядом с собой любимого человека? Ну, как всем нормальным людям, конечно, бы хотелось, но, увы, я посвятил свою карьеру своей работе. И, как говорится, I am free. Это тяжело. Отношения на расстоянии — это тяжело. И не раз так бывало. Максимум длилось год. Потом получалось так. Никто не терпит то, что я фигара там, фигара тут. Неделю там, 20 дней там. Кто вытерпит? Но я не сдаюсь. Может быть, когда-то найдется как бы, человек с таким же интеллектом. Не интеллект, это грубо вызвано. Айны кафа у турков есть слова. Мы будем одинаково думать. Да. И вот я могу ночью прям под мышку и полетели туда, полетели сюда и так далее. То есть это не из-за вашего характера, это больше из-за вашей работы, потому что очень много перелетов бывает. Нет, характер у меня, как у всех нормальных людей. В отношениях есть и ревность, есть и скандалы, это соль и перец, и все, и есть и любовь и так далее. Ну, нет. Вы когда-нибудь прибегали к пластической хирургии? Да, естественно. Ну, конечно. Мне же не 17 лет. Сейчас, если я скажу, что вот как многие там сначала были они подругами, прям, грубо говоря, прям в засос целовались, а потом без рефига olmamışıq, это будет смешно. Естественно, мне 35 лет. Ну, сказать, что вот я подтягивал свое лицо или колол что-то, нет. У меня пересадка волос. Да. Я выбираю таких качественных врачей. У меня бишоптомия. Я выбирал камки биша. Что еще я делал такое? Ринопластика, самая знаменитая. Нет. Нет. Нет, ринопластик нет. Мне мой такой спящий взгляд нравится. Все мне говорят, я там, смотри, мне, у меня глаза такие. Ну и там пару коррекций фигуры. А также, естественно, мы знаем, что очень часто деньги меняют человека. Его образ жизни, его преференции. Что поменялось у вас после того, как вы получили мало того, что славу, но и достаточно высокий доход? Ничего. Все то же самое. Всю жизнь я любил красиво одеваться. Всю жизнь, например, как я любил хангяль, да, я так продолжаю. Хангяль я не поменял хангяль на сашими. Я могу покушать сашими тоже. Всю жизнь я любил, например, позволить себе там хороший бокал вина. Я его не поменял там на какое-то французское, итальянское запах. Нет. Есть такое, выпью такое, нету такого простого, там, одеколон, фасон, да, как без разницы. Нет, деньги не поменяли меня. Всю жизнь, как я жил на Разино, я продолжаю жить на Разино. И новая квартира, иншаллах, тоже заканчивается ремонт на Разино. У меня нету этого понятия. Все, там у меня есть статус, у меня там определенные возможности, не могу сказать, что я олигарх и так далее. Все я так.
Я только поменял, скажу, что раньше я летел эконом-классом, сейчас я лечу бизнес-классом. Почему? Это не каприз и это не фобия людей. Ну, как говорит Лолита, уже возраст, 35 лет. В неделю можно, например, 4 раза перелететь. Это сложно. Хочется ноги вытянуть, кости болят. Причем я такой человек, я впритык все делаю. Я могу, вот, например, не раз было так, я Деметакалын красил, заканчивал бегом. И бизнес-класс комфортнее тем, что там регистрация у тебя закрывается позже, и они тебя фаст-треком отводят. И вот я вот успевал диб в самолет, плюс мне нужно было утром встать, ехать еще в другую страну, заниматься другими делами, а высыпаться где мне, как вот на вот таких креслах, это невозможно. Я только это поменял, врать не буду. А есть что-то, что до сих пор не можете себе позволить, но очень хотели бы это приобрести, заполучить? Нет. Как бы есть когда-то мечта, чтобы у меня был private jet, как у Джеффри Стара. Почему и нет? Но как бы, когда я услышал, сколько там расходов, нужно его одно на стоянке, чтобы он стоял там за один день, там нужно уйму денег, и это можно прокормить там 100 семей, например, на эти деньги. И я решил, передумал, потому что, как бы, мне кажется, вот когда стоянка private jet станет там в месяц 3000 манат, ну, через лет 20, тогда я возьму. Сейчас там вот это вот, это, мне кажется, это просто неоправданный каприз. Как бы, если мы летим, например, вот нас 6 человек, спасибо нашим авиалиниям отсюда, у них нереальный, там есть сервис private джетов, это как будто 6 человек покупают бизнес-класс, и все, летите куда обратно, он вас там подождет и привезет обратно, и все. А вот нет, у меня там самолет стоит на стоянке, и просто так платить деньги за эту стоянку. Стоянку, да. Нет. И традиционный финальный вопрос. Вы как профессионал своего дела, какой совет вы дали бы молодому поколению, если они хотят именно встать на путь в сфере красоты? Окей. Хороший вопрос. Я часть на азербайджанском скажу, часть на русском, потому что мысли формирую на азербайджанском. То, что onlar bu sahəyə maddiyyat baxımından baxmasınlar və məsəl üçün var gənclər sırf mən gəldim vizajist olacağam, bir aydan sonra milyonlar qazanacağam. Yox. Gəlirlər, yarımçıq atırlar və bu sahəni, bu peşəni ucuzlaşdırırlar. Yəni ki, 1000 dəfə düşünsünlər, dərk eləsinlər. Lazımdırmı, ya lazım deyil? Çünki özümü çıxmaq şərti ilə var bu camiyyədə vizajistlar. Özünə görə həm kütləsi var, müştərisi var, özünə görə də tanınır. Gəlib onlara çatması dərd yarı, sonra onları keçib mənə çatması, bu bir uzun bir yoldur. Ona görə də əgər istedadınız varsa və əgər siz hazırsınız ki, bu elə sahədir ki, məsəl üçün, açıq sizə etiraf edeyim. На русский переключаю. Честно скажу, это такая профессия, что вот, например, зарабатываешь 3 месяца, а потом 4 месяца не зарабатываешь. Да, потому что в году 12 месяцев. Да. Давайте вычтем Оруждух. Да. Никаких вечеринок, праздников, ничего нету. Месяц ушел. Вычитываем отсюда, например, 2 месяца Мехаремлик. Тоже ничего не происходит. И плюс у нас остается 9 месяцев. Из этих 9 месяцев вычитываем разные праздники, разные траурные дни и так далее. Тоже тотал месяц делает. И что у нас получается? 4 месяца, грубо говоря, вычитываем. 4 минус 12. 8 месяцев работаем, а другие 4 месяца сидим, да, как бы сидим.
Поэтому это очень сложная профессия. И чтобы вот, грубо говоря, то, что ты копишь вот эти 8 месяцев, тем более, если ты предприниматель, сахибкярсан, то на эти 4 месяца нужно же прокормить зарплатников, это аренда и так далее, и тому подобное, и налоги. И все. В принципе, поэтому подумайте. Даже если ты пойдешь мастером, это нужно, как бы ты уйму времени будешь тратить, собрать клиентуру, и соберешь ли ты, большой вопрос. А если ты оставишь на полпути эту, как и многие делают, ты эту профессию уджуздаштырырсың. Лучше пойдите, научитесь. У нас открылись нереальные асант-хидматы. Вот пусть тут в асант-хидмате волонтерами работают, миллион офисов есть. Пусть не говорят, что нет. Как Нармин нашла работу? Ее никто туда не звонил, не устраивал. Она сама CV набрала и знала, что там у них как конкурс, да, определен для людей с ограниченными возможностями. Там в году они 5 кадров берут. Миллион рабочих мест, не надо жаловаться, что вот так и так далее и тому подобное. Вот пусть пойдут, эту сферу развивают. А в этой сфере пока предостаточно визажистов. Анар, спасибо огромное вам за такое Вам откровенное спасибо. интервью. Я очень многое о вас узнала, чего раньше, честно говоря, не знала. Я уверена, наши зрители то же самое. Вы раскрылись совсем другой стороны. Думаю, многие даже не знали, что Анар настолько мудрый и образованный человек. Потому что мы же видим картинку обычно, а вот именно глубину человека, к сожалению, фотография не может передать. Правильно. Вы подчеркнули. Со стороны я кажусь самодовольным, задирой, выскочкой. Может быть, не знаю, как бы многие мне так говорят. Но на самом деле я не такой, я совсем другой. Все зависит от вас, от вашей команды, от вашего монтажера, оператора, волонтера. Пошутил, да? Как бы от вас, от ауры, ребята, все зависит. Как бы вот вы сейчас вытащили информацию, которую я вряд ли бы когда-то бы сказал бы и скажу вообще. Потому что не хочу никого обидеть. Я понимаю, это уже у вас там еще 10 минут идет. Ничего. Но звонят ко мне журналисты. Вот с помощью вашей передачи хочу сказать. Неважно, это азербайджанские издания или русские издания. Сейчас май месяц. Вот можно, мне неприятно об этом говорить, как азербайджанцу. Можно в мае месяце задавать, что я не оладжах. Это неправильно. Про этот яй уже говорят. В этот яй мы уже говорим про декабрь 2020-го. Как бы и в этот яй уже и мода-индустрии. И мне не хочется обидеть. Хочется сказать, что задавайте вопросы поконкретнее. Например, я не хочу никого обидеть, опустить выше. Но вот здесь были конкретные вопросы и про моду. Во-первых, сейчас уже, когда существует огромный интернет, пространство огромное, Инстаграм и эти онлайн-журналы, никто никому не задает, что будет в моде там-то, там-то. Коронавирус на улице. Вы что говорите? Все, спасибо вам большое. Спасибо вам огромное. Дорогие подписчики, спасибо большое, что смотрели нашу программу. Я надеюсь, вы Анару открылись с новой стороны. И я буду ждать под комментариями ваши предположения, кто будет следующий наш гость. Спасибо большое.